Слава Господу нашему Иисусу Христу за святую любовь и милость. Интересно, так Господь в последнее время события производит, и мировые слышишь, и Господь Слово открывает, чудное, дивное книгу эту, Слово Своего, и как говорит Духом Святым, разумляя, научая. Слава Богу нашему. И вот как-то у нас была беседа такая, и размышляли дома, слава Господу, и в ночи, когда проснешься, и Господь говорит, вразумляя, поражайся, потрясайся величию Бога. Какая это прекрасная пища жизни не меняется. Вот интересно, один человек здесь помер, что-то долго он прожил, 90 лет или что-то такое. И он такой очень активный был, играл там, сам песни слаживал. Ну, сильно он такой был активный. И вот брат один рассказывает, было в жизни добрых дел, человек делал много. И вот один раз, сказать, не так задолго до своей смерти, и встретился один брат нашей с ним. Тот доброе дело он там сделал для его такое маленькое. И говорит, я ему раз за Бога, указал на Бога. А начала говорить за Бога, а он сразу как-то маленько поменялся. Так никакого Бога нет, говорит. Если бы Бог был, почему мы бы разве так бы жили? А жил он хорошо, жил. Да, машина иномара, дом, ну, хорошо жил. Да, но нам, людям, все не так. Мы достойны большего. Да, и сколько брат ему говорил, минут 15 беседы, он молчал, в землю смотрел, потом повернулся, молча ушел. И вот сегодняшний день нету его уже на земле живых. И он предстал пред Богом, он предстал в вечности, он все понял. Но при жизни этот человек очень дорожил славой мира сего. Ему было приятно ублажать свое «я», именно своего «я». Из-за этого многие идут в погибель, к сожалению. Да будет благословено имя Бога нашего. И вот, когда мы будем говорить о тех, кто верующие, и читаем мы Слово Божье за Иова, как Господь открывает. Мы видим, значит, друзья пришли его. Пришли друзья, ну, раз Иов богобоязненный был, и это люди были тоже, конечно, серьезные люди, тоже знали Бога, они, можно сказать, хорошо на то время. И пришли они утешать Иова, но произошло у них то, что пошла коса на камень. Когда они услышали, как Иов говорит, и как он говорил, что если бы благоволил Всевышний, начал судиться, то вышел бы я прав. Ну, подробно слова я не читаю, сами знаете. Они когда послушали, конечно, в их очах было кощунство это. Почему? Потому что мы люди, мы всегда судим о другому, именно собой судим. Хотим мы, не хотим. Но если честно посмотреть правде в глаза, мы судим собой. Так он что поступил так? Да я бы же никогда так не поступил, и так далее, и подобное. И вот
когда они очень читаем, очень говорили они хорошо, они славили Бога, они мудро говорили очень, да? Но почему Бог в конце сказал, что Бог не сказал, неверно говорили, нет. Но говорил, не так верно, как раб мой Иов. Вы понимаете, какая здесь глубина? Как раб мой Иов, не так верно. И Слово Божье говорит, Слово Божье отвечает. И вот читаем 13 главу Иова, 7 по 10 стишок. И даже 6. «Выслушайте же рассуждения мои и вникните в возражения уст моих». Теперь Иов обращается к друзьям и говорит: Иов, надлежало ли вам ради Бога говорить неправду и для него говорит ложь? Иов говорит им: надлежало ли вам говорить ради Бога неправду и для него говорит ложь? Позвольте, почему Иов так говорит? И видим впоследствии, повторяюсь, как Бог говорит, что вы не так верно говорили, как раб мой Иов. И что Бог говорит? Горит гнев мой на вас. Если бы не Иова заступническая молитва, только праведника лицо принимает Бог, они бы были истреблены. Сам Бог говорит за это. А это для нас очень много что говорит. И таким образом не сказал Бог, повторяюсь, вы неправильно говорили. Но там домешано было то, что Иов, Господь через слова уста Иова сейчас, через толщу тысячелетий, Он говорит тебе и ко мне, брат, сестра. Так это же горел гнев Бога на друзей Иова, на истребление, если бы не Иов, да? Сам Бог сказал, обратись к Иову, чтобы Иов помолился. Это особо тоже тема. Почему Бог сказал за Иова? Почему именно молитва Иова заступничеством стала от погибели этим душам? Мы видим, когда первый погибший мир развращен был, страшно развращен, и Бог говорит, конец всякой плоти, потому что Бог воскорбел и раскаялся, что сотворил этот мир. Так написано. Но Он перед тем привел именно Ноя, проповедника правды, как бы поставил себе преграду. Не может умереть праведник вместе с нечестивым от наказания суда Божия. Вы понимаете, как глубина? Поэтому видим, здесь повторяется: Бог вчера, сегодня и во веки тот же. Аминь. Слава Богу нашему. Так вот, Иов здесь и говорит, обличает их, что надлежало ли вам ради Бога говорить неправду. Да они, позвольте, они никакой неправды не говорили, мы видим, да? А Иов говорит так. И для него говорить ложь. И дальше говорит так. Надлежало ли вам быть лицеприятными к Нему, то есть к Богу, и за Бога так припираться? За Бога. Бог сам за себя слово скажет. И за Бога так припираться. Хорошо ли будет, когда Он испытает вас? Обманете ли Его, как обманывает человека? Строго накажет Он вас, хотя вы и скрытно лицемерите. Итак, если мы за Иова читаем уже в конце этой книги, то добавлено вот так. В славянской Библии, в
книге Иова имеется следующее добавление. Написано, что он опять восстанет, Иов, с теми, коих воскресит Господь. О нем толкуется в сирской книге. Сирская книга какая-то есть. Да, что жил он в земле Авситидийской, на пределах Идумеи и Аравии. Прежде же было имя ему Иовав. Взяв жену аравитянку, родил сына, которому имя Эннон. Происходил он от отца Зарефа, сынов Исавовых сын, матери же Васоры, так что был он пятым от Авраама. Понимаете, пятым он был в поколении от Авраама. То есть закона Моисеева не было еще, да? И он, оказывается, потомок Исава, можно сказать, да? Да, слава Богу. И сие цари, царствовавшие в Эдоме, Эдом, то есть опять же Исав, да? Какую страною и он обладал? Первый – Валак, сын Беора, и имя города его Дениава. После же Валака Иовав, называемый Иовом. После сего Асом и Гемон из Фемонитской страны. После него Адад, сын Варрада, поразивший Мадиама на поле Моава, и имя города его Гефем. Пришедшие же к нему друзья Элифаз, сын Сафана, от семени Исаву, от сынов Исавовых, царь Феманский, Валдат, сын Амнона Ховарского, Савейский властитель, Софар Минейский, царь Феман, сын Элифаза, и Гемон Идумеи. О нем говорится в книге Сирской, что жил в земле Авситидийской, около берегов Евфрата. Прежде имя его было Иовав. Отец же его был Зареф, от востока солнца. И таким образом мы видим, что те друзья, которые пришли к нему, они и родственная линия какой-то, и они знали живого Бога, поскольку Бог открылся Аврааму, а до Авраама мы видим, когда Эноха, сказано, читаем, это в допотопном мире, тогда люди начали призывать имя Бога. Поэтому Ной и его сыновья все знали живого Бога. И здесь добавление уже Бог и Аврааму явился. Аминь, слава Богу нашему. Поэтому эти люди знали имя живого Бога. Да, что он свят, праведен. И они знали Иова, что этот человек очень был святой, строгой в праведности был. Да, потому что сам Бог заострил внимание и сатане говорил: обратил ты внимание на Иова? Нет такого человека, как он на земле. То есть они были ниже. И вдруг они слышат, тот, перед которым даже улыбнется, и не верили ни что улыбнулся он, а юноши, видя Иова, убегали, и вдруг он так страшно поражен Богом. И вот они, когда пришли, наверное, сначала не поверили, а потом пришли. И когда они увидели ужас картины, как царица Савская славу Соломона,
и говорила мнею половину, не сказано было. Так и эти написано. Несколько дней были, как говорится, шокированы, молчали. И здесь, наверное, в них мысли были. Значит, он не такой, как мы думали, святой. Мы считали себя ниже, но мы-то не поражены, а он поражен. И вот Иов открыл уста. И когда он открыл уста, и они слушают, и он произносит такие, можно бы сказать, крамольные речи. Особо я заострю внимание одно, что если бы благоволил там Всевышний стать на суд, то я вышел бы, правым, потому что я голодного кормил и много другого что. И вот тут они, когда услышали, а мы все собой меряем, вот оно в чем дело. Вот почему с ним это. А мы-то думаем, говорил-то он как, а на деле вон что происходит. Вы понимаете? И начали они говорить возвеличие Бога, чтобы на фоне этого очернить Иова. Позвольте, а Бог, кто взвешивает сам фундамент слова. Почему ж ты так говоришь? И вот Иов говорит, что надлежало ли вам неправду, ложь говорить Богу, чтобы лицеприятство, то есть вы же меня знали, вы же меня хорошо знали. Можете ли вы хоть одно дело сказать, подтвердить хоть одно дело негативное? Ваши слова. Это ваши понимания, что он поражен, значит, он сякой такой. Один сказал, другой добавил, третий предсказал, и пошло-поехало. Это мы, люди, сегодняшний день такие. И у меня практики жизни. Сколько мне пришлось насмотреться, наслушаться. Те люди верующие, которые ушли в погибель. А все вот именно из-за этого. Все из-за этого понимания их. То есть они допустили сатану, и чтобы ублажать свое понимание, свое «я», и они начинают ложь Богу говорить. Ложь. Они в молитве, они превозносят Бога. А на деле, видите, повторяюсь, те, Бог сказал, не так верно говорили. А сегодняшний день кровь Господа пролита, и вот эти всякого рода отступники, они перекорежили Слово Божие. И вот они Богу, да мы любим тебя, да-да. Ложь говорят, льстять, лицеприятствуют Богу. Но если там чуть ли не погибель была, и только повторяюсь, молитва Иова, сам Бог обратил внимание, она их спасла, молитва. То есть подобно как Бог истребит народ израильский за то, что сделали тельца. И Моисей говорит, просить о милости Бога. Господи, а если их-то, тогда и меня? Я же выбил. Это же мой народ. И Бог не истребил народ. Опять мы видим заступническую молитву праведника. Поэтому я опять возвращаюсь к Иову. Почему же сказал за Иова, что молитва его? А потому что опять Слово Божье нам объясняет, что сам Бог сказал не так верно, как раб Иов. То есть Бог взвешивает
твои и мои каждые слова, твое мое вероисповедание, как ты исповедуешь и я Бога, как ходишь в страхе, как ревнуешь о познании Бога. Бог все в самые глубины испытывает. И вот мы видим Иов. Да, он говорил вот так, но он говорил с чистым сердцем. Он такой был. Это был муж прямой, справедливый. Сам Бог говорит, богобоязненный. Поэтому и он будет возносить молитву. Не для галочки, а чисто, от всего сердца, как Моисей за народ, если их, то и меня. И апостол Павел говорит, я желал бы сам быть отлученным от Христа, собратья мои. Вы понимаете? Молитва праведного. А Господь доказал и молитвой, и жизнью это. Аминь. Слава Богу нашему. Поэтому сегодняшний день всевозможные отступники от Слова Божия, так или иначе, более того, можно сказать, перекрутив Слово и Ветхий и Новый Завет, и вот так что-то выдают и славят Бога. И если на тех сказано «горит гнев мой», не так верно, то что ж тогда этим будет? Еще я обратил внимание в жизни вот так. Вот если действует Дух Божий, да, этого человека, неправильно на его могут наговорить, в глаза ему говорить будут. Он не будет, он будет говорить прямо или же замолчит. Бог рассудит. Но я обратил внимание, вот эти, которые дух Антихриста допустили, и он уже действует в их сознании. Попробуй их коснуться. Я встречался, знаете, как ангелы разговаривают, то начинается, но дальше, когда Слово Божье, и с них начинает, то говорят, мы любим тебя. А тут куда эта любовь девается? Такой огонь внутри. Также я встречался с этими лжепророчествами. Раз овцу по носу ударил, она так наклонила голову. Ну попробуй ты волка ударь, он сразу зубы покажет. Другого не дается. Когда мы читаем Слово Господне, и наш Господь говорит, это Евангелие Иоанна, 18 глава, да, то там говорится для тебя и для меня такие стихи, 21 по 23 стих. Когда его спросили об учениках Иисуса, он говорит, что спрашиваешь меня? Спроси слышавших, что я говорил им. Вот они знают, что я говорил. Когда он сказал это, один из служителей, стоявший близко, ударил Иисуса по щеке и сказал, так отвечаешь ты первосвященнику. Иисус отвечал ему, если я сказал худо, покажи, что худо. А если хорошо, что ты бьешь меня? И вот здесь теперь на основании этих слов сегодняшний день я насмотрелся это. Если человек выступил со Слова Божия, или там, стало там, церковь уклонилась куда-то, и они не могут слышать чистого Слова Божия, потому что дух Антихриста уже поразил эту церковь. И они бьют, действительно, хлещут словами, всякой грязью, один поперед другого, та-та-та-та-та-та, чтобы как-нибудь заглушить свою, может, еще кричащую совесть, чтобы успокоить себя. Что ты бьешь меня? Покажи, если охоту.
Открой Слово Божие. Открыл, вот место, Новый Завет. Вот написано так-то, так-то, так-то. А ты говоришь вопреки. Правда? Если люди основываются на одном месте, а другое, третье, пятое место они не учитывают. А вот те места и уже фактами подтверждают неправильное понимание этой души или церкви. То есть вырвали из контекста одно место. Поэтому Господь здесь и говорит, что ты бьешь меня. Так и до сегодняшний день рожденный по плоти, он гонит рожденного по духу. Бьет его грязью, где только может он. Но Слово Божье, когда мы читаем, говорит нам так, именно за этих людей. Когда мы читаем Слово Господне, так, 2 Петра, да, это 2 Петра, глава 2, и 1 по 3 стишок. Были или же пророки в народе, как и у вас будут лжеучителя, которые введут пагубные, пагуба, то есть смерть, погибель, ереси, ересь, могут и новое, и старое, или же новое, а что-то мирское приплести сюда, удовлетворяя свои прихоти. И говорится, введут пагубные ереси, и, отвергаясь искупившего их Господа, навлекут сами на себя скорую погибель. Да пойдите вы к любым отступникам, возьмите того же Скибу, это Владимира, придите, вы пробуйте, когда он жив был, сказать, что он отступил. А если их много, да там будет такой крик-шум, они слушать это не станут. И это говорить вот этот дух, вот это пагубных ересей, что Духа Христа там нет. Но они кричат, да мы Господа славим, да мы Господа любим. Но, увы, делами они отрекаются. Что ж происходит? Слово Божье говорит. Кто Духа Христова не имеет, тот и не его. Если бы только был Дух Христа у них бы сразу Дух Христа открыл бы очи разума, сердце разума, слух, сердце разума, разум у них сразу бы открытый Богом бы был. И они бы увидели, уразумели, услышали бы и приняли. Потому что это ихнее. Вы понимаете? А за этих говорится страшное дело, да? И многие последуют их разврату, прихоти, и через них путь истины будет поношение. И из любостяжания будут уловлять вас льстивыми словами. Суд им давно готов, и погибель их не дремлет. Вот эти страшные слова говорятся, да? Суд им давно готов, и погибель их не дремлет. Я вспоминаю, говорю о том, что знали здесь местные, там и таксимовцы знали, да, особо Скиба Володя. Сколько пробовал раз, я приезжал к нему, то есть таксимов приезжали, чтобы его вразумить. Он словом не мог возразить, а такая, просто, кривая улыбочка, и все. Но когда он там в Пинске 3 суток жил, там верующий, в больнице он был, вот там с него лезло такое чудо, что именно хозяйка, сестра просила, уберите его, говорит, не могу я в его присутствии вот этот дух, вот этот смерти, который был в нем.
И смерть его была страшна. Парализация, поражение, лежал он там как чурбан и помер, и тот, который его поддерживал, и тот не знал, что уже покойник лежит. То есть суд им давно готов, и погибель их не дремлет. Вот почему Бог через Иова сегодняшний день говорит, взвешивая все глубины слова, почему ты стал вот такой, вот так я постучал, вот так привел слово, а почему ты стал вот такой? Обязательно вот это будет судить. Вот это будет судить. И как мне с открытыми глазами показано, как будет суд, перед каждым, повторяю, слово станет. И Духом Святым Бог, дьявол там никакой части не будет иметь. Он уже возле огненном будет. И Дух Божий обличить. И сам человек глубиною сердца будет видеть, оно живо, оно расцветет. Ах, я за прихотями потянулся своими, дал сатане место именно вложить вот эту жизнь, влечение к прихотям или к прихоти. И я начал вот это слово, так что вот так же, вот так, ну как, я раньше не знал. А видишь, это брат Коля там, или сестра, а вот это же говорится, он секой такой. И все в это многое последует их разврата. И путь истины будет в поношении. И многое последует разврата, и Господь говорит, но Сын Человеческий пришел, найдет ли веру на земле. Как я всегда заканчиваю проповедь, говорю, пусть Дух Святой, молитва моя Господу, глубже каждому слушающим по всему лицу земли, кто где слушает, поможет именно глазами Господа Иисуса Христа посмотреть свое сердце через Слово Божие, через это духовное зеркало и увидеть себя, покуда не поздно. За все слава Богу нашему в Господе Иисусе Христе. Аминь.